Bonjour. Je voudrais vous jour. Вот так на ломаном французском мы начинаем нашу программу «Время Че». А все потому, что сегодня речь пойдет об игре, которая называется «Петанг». И пришла она к нам из далекой Франции и теперь стала набирать популярность в Украине. Мне стало интересно, знают ли в нашем городе, что такое «Петанг». Поэтому сейчас я пойду и немножечко попристаю к людям. «Петанг»? Да. Не, не знаю. А ну. Нет. А, никак, никак, никак. Нет. Вообще никаких вариантов. Слышали когда-нибудь? Нет? Даже не догадываюсь. А, вы знаете, что такое питанг? Еще нет. раз? Питанг. Нет, не, не знаю. Нет, нет не не знаю. извините, Я не знаю. в курсе. А вы знаете, что такое циклопентан, пергидров Нет, это тоже игра такая. Нет, мы не знаем. А вы тоже не знаете, что такое питанг? Нет, не знаю. Спасибо. Никто не знает. Я вижу, вы спортсмены, а ну-ка скажите, знаете ли вы, что такое питанг? Кто? Питанг. Может, это спортивное питание, я не знаю. В телевизору видели где-то, в Киеве девочка какая-то организовывала там. Нет. Нет, не слышали? Это игра такая с металлическими шнурами, никогда не слышали? Нет. Ну, Это Надо играть это... такой шарик и надо кидать в круг. Я слышала про такую игру, но не играла никогда сама. Так мне никто и не смог основательно рассказать, что такое питанк. Но, к счастью, я знаю того, кто сможет мне в этом помочь. А отвечать на мои вопросы будет вице-президент Украинской Федерации Питанка Дмитрий Мезев. И да, у нас есть Федерация Питанка. <music> Дмитрий, я честно прочитала в интернете о том, что такое питанг, и правила читала, но вот вопрос о том, что же это такое и как мне выиграть, все равно остался. Я надеюсь, что вы мне поможете в этом разобраться. Вот первое, вот что такое питанг? Питанг – это игра в шары. Все, вот два слоя. Игра металлическими шарами. Игра на самом деле очень простая. Понять правила можно за 5 минут и потом остаться в нее играть целый день. Uh -huh. Суть очень простая: бросается маленький деревянный шар, кашане переводится вам поросенок, uh -huh. и к нему команды бросают металлические шары суть ну давайте сравним это как с бильярдом только на земле даже можно сравнить э, с олимпийским видом спорта керлинг все видели как на льду бросаются вот эти каменные да, шайбы да, да, да. и выталкивают с круга противника и то же самое здесь только это шары металлические и как можно ближе нужно подкатить вот этот металлический шар а противник должен или выбить ага. шар или поставить еще ближе игра идет до 13 до 13 очков а можно играть один на один 2 на 2, 3 на 3. Если играют 1 на 1, у каждого игрока по 3 шара одинаковых. Если 2 на 2, тоже по 3 шара. А когда играют 3 на 3, то у каждого игрока по 2 одинаковых шара. В принципе, в питанг можно играть везде. Единственное, нельзя играть в питанг на бетонном покрытии, на асфальтовом покрытии и на высокой траве. А сколько стоит поиграть? Обучаем и бесплатно. К нам да, приходят ну что? люди, обучаем бесплатно, с удовольствием. Потому что новое, как с людей брать деньги за это, ну пока не, как бы, не имеет смысла. Возникновение питанга? Питанка берет свое начало с античных времен. Подобные игры существовали еще в Древней Греции и Древнем Риме. К примеру, греки обычно использовали круглые камни и упражнялись в дальности броска. А римляне бросали деревянные шары, окованные железом, на точность попадания. Было время, когда питанк даже запрещали. В 14 веке в Римской империи был введен запрет на игру, потому что она отвлекала поданных от более важных занятий, таких как фехтование, стрельба из лука или готовка обеда для господ. Несмотря на то, что игра абсолютно безопасная, в истории был случай, когда из-за питанка погибли 38 человек. Произошло это в 1792 году. Игра проводилась на территории монастыря в городе Марселе, где к тому же размещался пороховой склад. А в качестве шаров игроки использовали пушечные ядра. В какой-то момент одно ядро высекло искру на каменном полу, из-за этого вспыхнули частички пороха и произошел взрыв. В том виде, в каком он известен в наши дни, питанк появился более века назад. Петанг – это вид спорта. Мы в прошлом году приняли это, ну, Министерство молодежи и спорта, Утвердила, что питанк является уже спортом в Украине. Да, уже спорт. Да, уже спорт. Игра. У нас утвержден календарь мероприятий на этот год. У нас создано уже два года как Всеукраинская федерация питанка. Mm. То есть мы развиваемся, потихоньку набираем обороты, проводим тренировки. Ребята, которые хотят показать себя как спортсмены, они могут тренироваться, ездить на какие-то украинские, украинские кубки, на чемпионаты. То есть это как спорт, можно реализовать у них. Отлично. Короче говоря, я при, приглашаю своих друзей, прихожу бесплатно. Да, бесплатно играть. А я становлюсь профессиональным спортсменом. да? как обстоят дела с питанком в Украине в целом? В Украине нос уже год, вот как он, в принципе, очень хорошо популяризируется, развивается, и людей все больше и больше. Мы этому рады. Я там даже сами иногда выезжаем проконсультировать и потренировать людей, которые... Они играют пять лет, но правил не знают еще. А мы их обучаем и проводим турниры. А можно попробовать? Пожалуйста. Ой, он тяжелый. Шары по правилам, они весят от 650 грамм до 800 грамм. Вот это профессиональные шары. Но они точно под руку, под размер руки, кисти. Ими ага. удобно играть. Они во время игры, то есть они четко выполняют свой бросок траектории, куда задал. Профессиональные, а бывает не профессиональные. Да бывает любительский, он, ребята учатся китайский шар. Ну и мне тоже классно учить. Я тоже начинал с китайских шаров, потому что достать негде было еще французских. Кстати, хочу отметить, это единственные пока в Украине профессиональные площадки, специально построенные для питанка. Какой бы вы совет дали новичку? Новичку хорошее настроение и желание прийти к нам. А мы гарантируем, что он в ближайшие 3-4 часа отсюда не уйдет от нас. Ну что же, Дмитрий, меня вы заинтересовали питанком. Встретимся на игровой площадке. Все, жду Спасибо. вас. Упоминания о питанке можно встретить в фильме «Инспектор Розиня» с Жераром Депардье, «Жандармы Сент-Тропе» с Луи де Финесом и даже в экранизации автобиографического романа известного французского писателя Марселя Паниоля «Слава моего отца» 1990 года. Питанк любимая игра французов, наконец-то добралась до Украины. Игра привлекает несложными правилами, доступным снаряжением и возможностью играть на любых площадках. К тому же, это очень демократичная игра, которая не требует абсолютно никакого дресс -кода. Серьезно, вы можете надевать любую одежду, а играть в нее можно в любое время года. И вот мы оказываемся на турнире по пятанку. Не простом, а турнире среди представителей СМИ. И команда Робинзон ТВ тоже принимает участие. Лучше, вот мои мы... дорогие не... девочки. Девочки, ну что, я думаю, самое время попробовать что-нибудь новенькое. Будем конечно. играть? мы всегда за, конечно. Но наша сегодня задача выиграть у всех. Наши противники Харьков Лив. Почему их много так? У нас всего трое, а их там дофига. Потому что качество гораздо мы лучше, мы лучше, короче. Питанкисты, все знают номера своих команд. Будем играть сейчас три игры. По времени будет каждая игра ограничена 40 минут. Свисточек, останавливаем игру и говорим счет. Сейчас будет происходить жеребьевка. Все будет честно. Команда номер 10 «Вечерний Харьков» играет с харьковскими известиями на первой площадке. Пожалуйста, берите наборы, подходите. Начинаем играть по времени, все одновременно. Просто подходим. Как и любая другая игра, питанки имеют свои правила. Команда может состоять из одного, двух или трех игроков. В игре используется не более 12 шаров. Если команда состоит из одного или двух игроков, то каждая из них играет тремя шарами. Если в состав команды входит по три игрока, то каждый игрок такой команды играет двумя шарами. Бросая жеребий, выбирают, какая команда начинает играть первой. Эта команда чертит на земле круг диаметром около 30 сантиметров. Игрок первой команды становится внутрь круга и бросает деревянный шарик кашанет на расстоянии от 6 до 10 метров. После того, как кашанет брошен, любой игрок первой команды бросает первый шар, стараясь подкинуть его как можно ближе к кашанету. После первого броска игрок второй команды становится в тот же круг и старается бросить свой шар ближе к кашанету или выбить шар оппонента. Следующий бросок делает команда, чей шар находится дальше от кашанета и бросает до тех пор, пока один из ее шаров не станет ближе к кашанету, чем любой из шаров оппонента. После этого броски делает команда оппонента. Когда шары обоих команд брошены, начинается подсчет очков. Команда победитель получает столько очков, сколько ее шаров размещено ближе к шинету. Игра продолжается, пока одна из команд не набрала 13 очков. новичкам везет в нашем случае с треском провалилась к сожалению наша команда проиграла одно из первых но ничего мы будем оттачивать свое мастерство и обязательно вернемся на поле боя Sammy, Shirley goes with Helen and Helen goes with Janie and Janie goes with Mamie and Mamie goes with Angelo and Angelo goes with Robin and Robin goes with Haimie and Haimie goes with Seymour and Seymour goes with Georgie and Georgie goes with Orgie I'm not mad at you. Don't be mad. Well, клевая и совсем не сложная игра. Так что выключайте свои компьютеры и приходите играть с друзьями. А мы увидимся через неделю. Пока!